Давайте посмотрим такой расклад, что стучит, что гремит, что ожидает, что на пороге стоит, что ожидает и чем сердце успокоится. Давайте посмотрим. Откроем вместе. Вы уже посидели в короне колесницы, вы сами посидели тут, и дьяволу отгоняли от вас. Вы молодцы. Посмотрим дальше, что ожидает. Нет, что стучит, что гремит, что гремит. Борьба продолжается, но дом, это очень хороший знак, никто не может вас зло делать, никто не может. Но конкуренты продолжают бороться. Что ожидает? Бог хочет вас помогать, очень хочет вас помогать. И какой-то император тоже хочет вас помогать, чтобы вы были счастливы. Что ожидает? Деньги будете зарабатывать. И влюбленные, хороший знак влюбленные. Да. И чем сердце успокоится? Успокоится с радостью. Вы будете отгонять дьявола, который разбил ваше сердце, и будете радоваться. Да будет так.